ハハハハ Мы упустили момент, когда их надо было убрать. Надо было их убрать, когда шел снег. А после того, как уже образовалась налить, убрать их достаточно тяжело. Мы даже пробовали применять химию, так называемую, бешефит, Для... Она не работает, вот, когда уже образовалась ледяная корка. Сегодня совещание будет проходить. И с сегодняшнего вечера будет значит, работа по тротуарам, по наведению порядка тротуаров. У нас есть там Несколько дней сейчас будет плюсовая температура, и за это время нам надо расчистить тротуары. Честно говоря, вот с тротуарами просто запустили ситуацию. У нас нет техники в городе, которая предусмотрена для уборки тротуаров. Потому что дворник при большом количестве снега, он объективно лопатой не может прочистить и расчистить эти тротуары. На следующую сессию, это бюджетная сессия, мы выносим 15 миллионов гривен на приобретение техники для уборки города. Это будет техника, которая будет работать и в зимний период для уборки, посыпки города, в том числе тротуаров. Несколько машин комплексные берутся именно для уборки тротуаров. И будем закладывать малую механизацию для уборки тротуаров. И несколько машин, которые будут работать по уборке дорог.